Всем привет, с вами Руслан на связи. Сегодня у нас не слишком, позитивные новости для украинских беженцев, которые находятся в Ирландии. В последнее время позитивных новостей становится все меньше. И вот заявление Саймона Харриса о том, что срок действия почти 70 контрактов на размещение украинских беженцев истекает в ближайшее время. Как по мне, этих контрактов будет еще больше. Как вы понимаете, это огромное количество людей. Куда их будут переселять, пока мест непонятно, да, что с ними будет вообще происходить тоже. Как вариант, это новые, да, лагеря размещений. То есть сейчас мы все эти новости, да, обсудим и поймем, что да как будет дальше. Также не забывайте делиться этим видео, да, со всеми своими друзьями и близкими, чтобы они были в курсе всех новостей, да, и повестки, которые происходят в Ирландии. А также обязательно подпишитесь на канал и поставьте обязательно колокольчик, чтобы не пропускать мои видео. Также я буду благодарен, если кто-то из вас станет моим спонсором. То есть нажимаете «Стать спонсором», выбираете любой вид спонсорства. И для спонсоров я буду записывать раскрытые, развернутые, да, видео по той или иной теме. Самая актуальная тема, конечно, это будет международная защита. Я буду рассказывать, как ее оформлять, что же делать, куда идти и так далее. То есть у меня ролики для спонсоров будут очень информативные. Также будут закрытые чаты, и вы можете со мной напрямую общаться и задавать какие-то вопросы. Если я знаю ответ, то, конечно, я вам помогу. Также вы можете меня угостить чашечкой кофе, да, в специальном сервисе Buy Me a Coffee, да. Вот Дарья меня угостила уже кофе. Дарья, спасибо тебе огромное. Кофе было очень вкусное, очень шикарно. Также я не откажусь и от холодной, да, пинты холодненького Гиннеса разливного. Так что прошу, кто хочет меня угостить пинтой Гиннеса, либо чашечкой кофе, заходите в этот сервис. Вот здесь будет QR-код, вы можете перейти по нему и угостить меня этими всеми вкусностями. Спасибо каждому за любое из этих действий, а мы продолжаем. Эта новость, конечно, предсказуемая была, потому что все понимают, потихоньку время идет, к 25 году, да, к марту, то есть к концу защиты, и потихоньку начинается, да, ну, движение в той плоскости, что сокращается, да, различные бенефиты, различные, ну, различная помощь, да, украинским беженцам. И вот начинается уже сокращение, да, контрактов, то есть их не будут продлевать. Это контракты жилья, да, от государства, то есть оно бесплатное. Все беженцы жили, да, и сейчас пока еще живут там бесплатно. Это почти 70 контрактов, но мне кажется, это он так сообщил на то время, да, было 70, как по мне их будет намного больше, потому что, ну, вот он там сказал, там до сентября, да, но не забываем, что и после сентября, и в октябре, и в ноябре, и в декабре, то есть в каждом месяце контракты в каких-то, да, отелях, хостелах и так далее заканчиваются, да, это образно, что так попало, что там в один месяц, да, 70 контрактов будет одновременно. Но не забывайте, что каждый месяц где-то там в каком-то аккаунте еще будет два контракта не продлились, в том, то есть и в общей картине вы понимаете, что есть общая тенденция будет такова, что уже контракты не будут продлевать, то есть эти контракты, как вы понимаете, оплачивают государство, то есть вот отель, да, живут там беженцы, даже не важно какие беженцы, могут беженцы жить и с других стран, и по международной защите бывает, оформляют, да, эти, как его, ну, различные хостелы, берут в аренду, да, подписывают контракт и там размещают людей. То есть, смотрите, именно сейчас он сказал, да, за украинских беженцев. Но, в общем, во всей статье он говорит, что общая тенденция будет, что будет снижать для всех. То есть, будет стараться, я так понимаю, что вот сейчас будет скоро, да, заседание после, я так понимаю, рассмотрения, после выборов, да. Кстати, сегодня пятница, 7 июня, сегодня день выборов. И, кстати, мы с женой пойдем, вот нам приглашения пришли. Кто-то скажет, как я слышал в комментариях, вы уже у себя там понавыбирали. Ну, я скажу так, не знаю, кто же там выбирал. Я пойду, я попробую. Это новый экспириенс. Я собираюсь, я и моя семья оставаться здесь, как бы жить, да. Так что я считаю, что нужно максимально
втягиваться в политическую, в культурную и вообще в общую жизнь, да, то есть чтобы понимать, как правильно себя вести в этой стране, потому что тут все-таки есть свои правила. Как по мне, участвовать в выборах это отличная вообще, ну отличный экспириенс, вообще опыт, да, увидеть своими глазами, как в демократической, да, свободной стране, где люди живут реально свободно, по-настоящему, им нравится их жизнь, им нравится их страна, вот как у них проводятся выборы. Вот сходим и сделаем это. Напишите в комментариях, как вы относитесь к выборам, кстати, будете голосовать, либо нет, регистрировались вы или нет. И также напишите в комментариях мнение по вот этой вот новости, что 70 контрактов уже будет скоро в ближайшее время, я так понимаю, месяц-два, не будут они продлены, да, напишите свое мнение. Как я слышал, да, одна там сказала, ну, знакомая, да, а зачем было столько людей пускать, чтобы потом их вот так вот выгонять, да, там на улицу, либо в лагерь и так далее, сокращать выплаты, и так далее, как же инвалиды и так далее. Я это повторял уже в прошлых видео. Это была, ребята, временная защита, временная помощь. Вас впустили домой временно, к себе домой, к себе в страну. Ирландцы пустили временно украинских беженцев. Все, они в этой статье дальше я и покажу, что сам Саймон Харрис об этом и говорит, что вас пустили временно. То есть, ну, обратно же, все формулировки, да, они очень аккуратные, в очень в сдержанном таком тоне. Ссылочку на эту новость я оставлю, вы можете зайти полностью ознакомиться с этой статьей, да, чтобы быть тоже в курсе всех событий. Кого же будут переселять, да, кого же будет, ну, какие контракты не будут продлены, это обратно же хостелы, отели, то есть все такие общественные пространства, да, которые государство оформило контракты, взяла по факту в аренду, да, для того, чтобы обслуживать беженцев, которых там поселили. Что еще из такого, да, из того, что сказал премьер-министр, что тенденция будет, конечно, на то, что будет потихоньку убывать, да. Также он сказал про международную защиту, что там тоже будут сокращены выплаты. Вот согласно плану, соискателям международной защиты будут сокращены социальные выплаты, если не работают и зарабатывают более 125 евро в неделю. Понимаете, да? То есть не только украинских беженцев, кажется, что повестка говорит только про них. Нет, это неправда. Сейчас идет заседание полностью по всем беженцам. В общем идет, вы понимаете, что будут выработаны новые механизмы, новые правила не только по международной, не только по нашему temporary protection, да, то есть временная защита, но и по международной защите. Будет сокращение, как я понимаю, будут более жесткие правила, будут правила жестче в том, что признать, ну, там, небезопасную страну, да, какую признавать, какая ситуация, то есть будут механизмы меняться, потому что наплыв огромный, и Ирландия маленькая страна, она не справляется и считает, что все-таки миграционную, да, политику нужно пересмотреть. И вот после выборов, когда сформируется новое, да, правительство, новая коалиция, и будет все это решать. Если придут те люди, которые настроены более радикально, то, понятно, уже к гадалке не ходи, более будут жестче правила, намного, я думаю, жестче будут ужесточены правила для всех мигрантов, беженцев и так далее, для всех этих категорий. Также в статье сообщили, что да, будут снижены выплаты для украинских беженцев, тех, которые живут в государственном жилье. Обратно же, все изменения не коснутся тех украинцев, которые живут в залоговом жилье и в частном секторе в аренде. То есть залоговое жилье, вы знаете, это святой АРП. Ну, я так его называю, потому что очень много людей живут в гостях в прямом смысле и дальше продолжают, не ищут себе аренду, то есть их устраивает, многие работают, их это устраивает, потому что, конечно, ты живешь, платишь только коммунальные, и все денежки ложишь себе под матрас, и все тебя устраивает, понятное дело. Но потом, когда святое АРП отменят, то куда бежать и что делать, вот это будет интересно. Мы, кто меня видит впервые, мы сами с первых дней снимаем жилье, вот эту прекрасную квартирку, апартменты, то есть все просто, все спокойно, никакого шика, изыска и так далее. Все максимально, как говорится, просто. Так что не коснется это тех, кто живет по ARP, и тех, кто, как я, платит сам за себя money, денежки в кармане. То есть еще что сказано, то что, да, он ответил таким вот тезисом, что я очень твердо верю, что ирландцы сострадательны
Я действительно на это верю. Ирландская община проделала невероятную работу. То есть он имел в виду, что, ну, типа вот эти вот фразы, да, что типа сострадание у ирландцев есть, они проделали огромную работу для украинских беженцев и, в общем, для всех. Ну, в последние годы, ясно дело, для украинских беженцев, потому что наплыв был их. Извините меня, за 2 года 100 тысяч. Такого эта страна, наверное, не видела, возможно, никогда, да, такой наплыв, такого количества людей. Так что он имел в виду, что он этой фразой подчеркнул, что ирландцы сделали большой вклад, они сделали очень много, и как бы будьте им, да, им признательны и ну, довольны их работой, но видите, вот, как бы немножко перевернуто, типа, что мы все сделали, ну и пока мест на этом хватит, и пора уже людей готовить к тому, что все-таки пора уже жить на свои барыши, да, на свои деньги, на свою зарплату, себя обеспечивать сами. Пересказывать статью я просто не буду, потому что в общей картине я пересказал вам главные тезисы, да, что все идет к тому, что вначале вот эти вот 70 контрактов, да, не продлят. Но не забываем, что каждый месяц в каком-то каунте, какой-то отель, какой-то хостел не будет потихоньку не продлевать. Поверьте, это такая новость, я же говорю, европейцы не любят вот так вот масштаб кинуть, вот такую статью, как говорится, для затравочки, и все. Понятно, что про каждый отель в каждом каунте, который будет не продлевать контракт, не будет об этом сообщаться. Выходит такая большая статья, большая новость, интервью премьер-министра, и все понимать должны. И это если меня смотрят люди, которые живут в отелях, в хостелах, в переделанных там, я знаю, много переделанных там спортзалов, различных монастырей, домов престарелых, просто каких-то заброшенных, да, там, домов, которых переделали и сделали из них гостевые дома и так далее. То есть все эти моменты, ребята, они закончатся. В последнюю очередь, конечно, будут отменять АРП. Но как отменять? У этой программы уже есть конец, окончание. Это программы в официальном источнике правительства. Это 25 это, ну, 25 год, 30 или 31 марта, я забыл. Последний день, короче, марта в 25 году. Сейчас даже давайте посмотрим. Давайте посмотрим. Потому что у меня худо с этим. Худо так, где у нас тут? Март, давайте, где. Вот. А, это 26-й. Ого, как я далеко зашел. Блин, ой-ой-ой. Это слишком далеко. Нет. Декабрь, январь. А, вот, март. Так, да, ребята, 31 марта. Все, я знаю, что последний день марта 25 года конец программы АРП. Ее могут продлить в каком-то формате, ясное дело. Кто-то говорит, там до 26-го могут продлить, туда-сюда. Да, в каком-то формате что-то продлять, не могут сразу всех вот так вот пуш, да, и выгнать. Нет. Люди будут сами просто уезжать, потому что их будут максимально, их приравняют к обычным беженцам, и максимально люди будут жить за свой счет. Все, это дорогая страна, и тут нужно именно реально суетиться и пахать, чтобы жить, ну, нормально. Если именно выживать, то, ну, можно как-то там перебиваться, но обратно это очень сложно, потому что жилье съедает все. Всех тех, кто живут сейчас, не платят за свое жилье, да, в жилье, которое предоставляет государство, понятное дело, они ровно все сидят. И те люди, которые живут по АРП, тоже сидят ровно, потому что огромный пласт, да, тысяч, наверное, не знаю, под 50 людей, в общем, да, украинцев, это те, которые зависят полностью от государства, вот полностью. Жилье, питание, там все вообще. То есть, ну вот и потихоньку будут людей, ну как-то, не то что их выгонять, нет, просто будут забирать то, что уже давно не навсегда. Никто не говорил, что обеспечение будет полное всю жизнь, да, до конца жизни каждого человека, кто сюда заехал, именно украинского беженца. Нет, 3 года, все, вот и они постепенно, аккуратно, по чуть-чуть на это намекает и потихонечку забирает, да, то есть не то, что забирает даже, никто на это не должен претендовать, потому что мы не являемся ирландскими гражданами. Те все плюшки, которые дают нам, это нам дают, как будто мы граждане Ирландии, нас приравняли к ним, вот в чем вся фишка, понимаете. Вот 70 контрактов, да, было сказано, что 2500 человек, вот представьте, 2000 человек в ближайшее время будут, как я понимаю, переселяться в
в лагеря, в эти лагеря, и получается, их уже приравняют к новым правилам, получается, и они смогут там жить только 90 дней, и после этого уже им не могут дать размещение. Возможно, это будет так. Может, они смогут жить там на постоянной основе, потому что они приехали, да, по старым правилам. Вот это тоже мне непонятен механизм, как он будет работать. Также тут сказано, что уже вот эти Красные Кресты и все вот эти вот, ну, различные, да, организации, они тоже даже не будут выдавать уже людям палатки бесплатно, то есть их уже не будут финансировать по палаткам. То есть, как вы видите, тенденция идет туда, вниз. И нужно готовиться не то, что к худшему, просто найдите себе жилье, работу, платите сами за себя, и к вам нет никаких претензий. И тогда, возможно, в будущем сможете, ну, то есть, ну, возможно, вы сможете тут реализоваться и остаться в этой прекрасной, зеленой, чудесной, доброй, позитивной, яркое, да, конечно, яркое солнышко редко, но когда оно появляется, ты его ждешь с такой радостью, выходишь на эту улицу и так радуешься, честно, я никогда не так радовался солнцу, да, просто выходишь и такой класс просто, понимаете? То есть, да, это прекрасная страна, она мне нравится, и моей семье, мы ее любим, обожаем, так что будем пытаться здесь остаться. Всем добра, позитива, новости в ближайшее время, я думаю, будут тоже не слишком хорошие, да, но нужно держаться, нужно сплочаться, нужно себя реализовывать, и тогда будет шанс у всех нас остаться в этой чудесной стране. На связи.